Вот такой материал будет использован для изготовления полки стеллажа, который будет предназначен для хранения инструментов. Как я уже показывал, будет висеть он на стене. Это доски от поддонов, длина у них 1,20 м. Сейчас я убрал гвозди, которые остались после разборки. Ну и начнем сейчас их обрабатывать. Простругал на фуганке заготовки. Значит, короткие это будут вертикальные, которые подлиннее это будут горизонтальные детали. Да, сделал базу, и сейчас на рейсмусе дадим размер нужный. Ну и потом запил под 45 градусов на горизонтальных деталях будет сделан. И в принципе можно будет собирать. На каждой детали нужно сделать пропил под 45 градусов. Это те детали, которые будут располагаться горизонтально. Вот уже 2 штучки я сделал. Сейчас следующее. После того, как я сделал пропил под 45 градусов в горизонтальных деталях, нужно размер прирезать вертикальные. Да, всего их будет 5 штук. Ну и сейчас прирежем их в размер и будем собирать полку. Центральная планка будет шириной 100 мм, а все остальные по 70. И после того, как обработал я заготовки шрифт-машинкой, можно скрыть их какой-то краской. Оставалась у меня водоэмульсионка серого цвета. Вот сейчас как раз я этим и займусь. А теперь готовый стеллаж я крашу. При помощи валика, водоэмульсионка,
И получится он светло-серого цвета. Вот такой получился стеллаж, полка, на котором будут располагаться всевозможные инструменты, которые я хочу, ну, разгрузить свои, там, скажем так, под столами, все сложено. Для этого я изготовил вот такой стеллаж. Длина у него 2 метра и высота 70 сантиметров. Вот, и так уже сделал даже одну коробочку, которая будет находиться на этом стеллаже. Значит, как работает эта система? Хочу сразу сказать, что это не моя, я взял ее из интернета. Вот на коробке вы видите тоже есть запил под 45 градусов. Такой же запил есть на горизонтальных деталях. И за счет этого вот так вот коробка держится на стеллаже. Сделал всего лишь одну коробку. Ну, здесь будут еще там есть струбцины и другие инструменты, которые должны быть всегда под рукой. Но одна коробка для наглядного примера. На этом все. Всем спасибо и до новых встреч.